busy thinking about. Baby, I got issues, but I love myself. Пробралась к пиратам, на борту девица, попробуй не влюбиться. На скорой встречи глазами. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом. You a slave for this pussy, do not lie. You a pussy ass bitch. Fuck you, your mama and your kid. У него целый горизонт. Не плачь, прошу, я тоже не вывожу. Дальше я объясню так, потому что у меня вылетело почему-то. Там мы дальше нажимаем на это приложение с гитарой. Там у нас появляется эта песня. Мы немного ждем, пока она загрузится. Потом зажимаем на этой песне. И нажимаем «Поделиться». У нас высвечивается что-то там. И мы нажимаем «Рингтон». И все. Потом заходим в будильник, создаем будильник, нажимаем «Звуки». И там находим наш звук. Надеюсь, нормально объяснила. Всем пока. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всех люблю. Пока.